Сборщик чая Махмуд на плантациях Липтон в Индии даже не подозревает, что он собирает чай с любовью и нежностью. Пока моя девушка спала, я встал и приготовил ей завтрак. Потом проголодался, съел его и лег обратно в постель. Жаль, конечно, что она не узнает, какой я идеальный мужчина. Дмитрий попал в глубокую яму, и только чудом удалось из нее вылезти. Но потом он подумал, да нет, чудес не бывает, и залез в нее обратно. Свекровь стоит под роддомом и кричит невестке, которая родила 8-го ребенка. «Света, я вам люстру купила!» «Мама, зачем нам люстра?» «Чтоб вы, вашу мать, видели, что ночью делаете!» Глухой хирург никогда не применяет наркоз. Ранним утром жена просыпается после бурно проведенного корпоратива, а мужа рядом нет. Она пишет ему сообщение: «Коленька, дорогой, я уже проснулась, а тебя нет рядом. Где ты, мой сладенький?» Муж присылает ответную СМС: «Галя, а где ты, твою мать, проснулась?» СПИД появился по причине того, что какой-то африканец поимел мартышку. Коронавирус, потому что какой-то китаец сожрал летучую мышь. Однажды найдется дебил, который засунет себе в зад осьминога и погубит все человечество. Вы говорите глобальное потепление, глобальное потепление. Дебилы по-любому убьют человечество раньше. Два таких изрядно подвыпивших мужика. Один: знаешь, лучше виски в руках, чем журавль в небе. Может, лучше синица? Может и синица, но лучше виски. Ты слышал, Петрович умер. Да ты что? А от чего? Он ведь еще молодой был. От кашля. Что, неужели осложнение? Да, осложнение. Кашлянул под кроватью у любовницы, когда ее муж домой вернулся.